Я вышел из очереди к Родзе и протянул ему руку. «Надеемся на твою помощь, Родзе». Не перегибай с драматизмом, парнишка. Это всего лишь проходка в клуб. Но должок я за тобой записал. Пойдем. Я двинулся вперед следом за Родзе. Он уверенно и неторопливо продвигался мимо толпы в развалку, запихнув руки в карманы плаща и продолжая насвистывать что-то себе под нос. Все-таки его образ был смущающе непривычным. Я привык видеть его в затертой заводской униформе, в пыли и масле, а не в дорогой одежде, уверенно идущего по прямой мимо людей ко входу самого элитного клуба города. Ребята шли позади. Слим совсем отстал, но даже с такого расстояния я видел, как он что-то недовольно ворчит себе под нос. Мы по дуге обошли толпу у главного входа, и Родзе подошел прямо к ограждению, за которым стоял огромный вооруженный охранник. Привет, красавица. Не пропустишь? Он сказал это таким тоном и с такой улыбкой, что все внутри меня рухнуло. Охранник так посмотрел на Родзе, что я буквально прочитал у него на лице бегущую строку. На драку нарываешься. С чего это? Где пропуск? А зачем мне пропуск, дружочек? Я постоянник. Так что давай. Открывай-ка дверцу, красавица. Хлопок был такой громкий, что ближайшие люди в очереди тут же обернулись на нас. Я испуганно оглянулся по сторонам, заметив, как Слим сделал несколько шагов в сторону, всем видом показывая, что он не с нами. Родзе, да ты уверен? Я не успел договорить и одернуть Родзе, как охранник схватил того за грудки и потянул на себя, почти перетащив через ограду. Жить надоело? Шольц аккуратно дернул меня за рукав. Кажется, вашему коллеге скоро потребуется помощь. Перейдем к плану прохода с боем. Родзе же, на удивление, был абсолютно спокоен. Даже его улыбка не дрогнула ни на миллиметр. Болтая ногами в воздухе, он ухватился одной рукой за руку державшего его охранника, а другой снял с себя очки. Я не знаю, что произошло, но охранник несколько секунд пристально смотрел прямо в глаза Родзе, после чего резко отпустил его. Ты должен мне фантазера, парнишка. Негоже так с друзьями заведения обращаться. Мои извинения. Не признал. Прошу, проходите. Охранник отодвинул ограждение, пропуская Родзе вперед. Я замер на месте от неожиданности, честно приготовившись драться или бежать. Чё застыли, парни? Двигаем внутрь, пока все лучшие места не заняли. Шольц легонько хлопнул меня по плечу и двинулся вперед к дверям. Слим просочился вперед меня, и мы переглянулись. Честно, я почти начал делать ставки в толпе, набьют ему морду или нет. Удивил. Я был готов поставить, что набьют. Мы прошли через яркие двери главного входа, ловя на себе завистливые и удивленные взгляды, и оказались в узком коридоре с высоченным потолком. Дверь за нами тут же захлопнулась, и глаза пару секунд привыкали к полутьме. Проход вперед был завешен блестящей черной тканью. У стены расположилась невысокая платформа, на которой стояла странно одетая девушка, словно покрытая чешуей. Из-под занавеса к нам под ноги стелился дым, по ушам била музыка. Попутных ветров. Примите участие в сегодняшней лотерее. А что сегодня на кону, сладенькая? Родзе подошел к девушке, она наклонилась к нему, и я только тогда заметил, что весь костюм состоял из налепленных на нее маленьких блестящих пластинок. Родзе протянул руку и осторожно снял одну с шеи, оголяя кожу. Секрет. Сегодня лотерею объявляет Харон. Желаю вам победы, господин. Родзе перевернул пластинку, оценивающе посмотрел на обратную сторону и заботливо убрал ее во внутренний карман плаща. Что, Эйд, стоишь, рот разинул? Иди помоги девушке избавиться от этих штук. Я, пожалуй, тоже поучаствую. Дружище двинулся к столу и, на удивление смущенно, снял пластинку с ее ноги. Я подошел поближе, заглядывая через плечо Слима. На обратной стороне пластинки был написан номер. 65. Что это значит? Никогда не участвовал в лотерее? Крутанут колесо, вытащит случайный номер, совпадет с твоим, и ты сегодня счастливчик. Пока я отвлекся на Слима, Шольц уже шел с пластинкой в руке. Почему-то меня искренне удивило, что он тоже решил это сделать. На мой немой вопрос Динос только пожал плечами. Мне показалось, что у мисс чесалась лопатка. Решил помочь. Это ведь невыносимо. Да, Динос, конечно. Альтруизм. Давай, Эйд, вы мне еще фантазера сегодня проставляете. Родзе уже стоял в проходе у черного занавеса, скрестив руки на груди. Я нерешительно подошел к девушке.
Извините, можно мне тоже? Танцовщица наклонилась ко мне, и я почувствовал, как ярко пахло от нее сладкими духами. Да что за место такое? Нужно было не отвлекаться и помнить, зачем мы сюда вообще пришли. Не отвлекаться было очень сложно. Я осторожно протянул руку и снял переливающуюся пластинку с ее плеча. Девушка дежурно улыбнулась и словно тут же потеряла ко мне всякий интерес. Я не глядя сунул пластинку во внутренний карман новенького пиджака и двинулся следом за Родзе внутрь клуба. Стоило открыть ширму, и в глаза тут же ударил яркий свет прожекторов и светящихся неоновых вывесок. Чёртовы пустоши, на кой так делать? Мои глаза... Добро пожаловать в гипноз, парни! Только сегодня уникальная экскурсия от старины Родзе. Огромная зала была разделена на секции небольшими танцполами, столиками и барными островками. Но все внимание привлекала большая приподнятая трехступенчатая сцена в самом центре зала. Словно дорогущее праздничное пирожное из круассана, она была украшена струящимися лентами света и полупрозрачных тканей. На нижнем уровне сцены синхронно танцевали слегка одетые девушки. Народу было очень много, но не так много, как стояло в очереди на улице. Понятно, почему пускали далеко не всех. Даже при всем желании зал бы вместил от силы четверть стоящих на улице. Может, половину, но двигаться уже было бы невозможно. Родзе подошел ко мне и, прихватив за плечи, потащил куда-то вглубь, к самой яркой и длинной барной стойке. Ну что, парень, готов попробовать лучшее пойло в своей жизни? Я оглянулся на Шольца, который уже продвигался куда-то в противоположную сторону зала, и поискал глазами Слима. Дружище уселся на кожаный диван за большой стол у самого подножья трехступенчатой сцены и о чем-то заливисто хохотал с официанткой. Мне показалось, или меня просто кинули? Да и как-то все настроение серьезной миссии, ради которой мы сюда пришли, просто испарилось. Эй, бармен, 2 фантазера. Он на секунду задумался, отпустил меня и стукнул по стойке. Пустоши, 2 мне и 2 вот этому парню. Родзе, постой. Все мои деньги у Слима. Я сейчас. Я было ринулся прочь, но Родзе ухватил меня за плечо и усадил на барный стул рядом с собой. Да не дергайся, так дела в гипнозе не делаются. Ты сначала получаешь удовольствие, потом забываешь, как тебя зовут, а на утро проверяешь, сколько и кому теперь должен. Понял? Понял. Девушка-барменша была одета в мужской костюм с неприличными вырезами везде, где позволяла фантазия. Пока Родзе прикладывал свой коммуникатор для оплаты заказа, она очень эффектно и виртуозно смешивала какие-то химикаты. Жидкость горела, светилась и блестела в полете из бокала в бокал. Наконец, она разлила пойло в высокие узкие стаканы и ловко прокатила их прямо по стойке к нам. Родзе протянул один мне. За сегодняшнюю неожиданную встречу, парниша. До пустоты. До пустоты! Я не торопился прикладываться к пойлу. Пристально наблюдал, как Родзе одним махом опустошил бокал и подождал несколько секунд. Он глубоко втянул воздух и слегка покраснел. Чутка пошатнулся и тут же потянулся за следующим. Я осторожно отпил немного. Теплая сладковатая жидкость очень приятно пахла и совсем не обжигала глотку, как пойло из баса. Я выпил все. Ну как? Вкусно! Еще бы. Но не налегай сильно, новички обычно не сразу ощущают эффект и улетают на пол в 2 счета. Я оставил пустой бокал и взял второй. Родзе с нескрываемым ехидством следил за выражением моего лица, словно ожидая каких-то изменений. Но я не чувствовал ничего, только тепло, разливающееся где-то внутри. Слушай, Родзе, я подойду к Слиму? Давай, парнишка, отдохни сегодня как следует, ты это заслужил. Не придавая особого значения словам коллеги, я лишь кивнул и, поднявшись, двинулся в сторону столика, за которым сидел Слим. Все вокруг всегда было таким ярким. Таким Искусством. Я вздрогнул и огляделся. Кто это сказал? Люди вокруг не обращали на меня никакого внимания. Галлюцинации? Голова кружилась. Эй, ты чего? Я сидел за столиком рядом со Слимом, крепко сжимая в руках пустой бокал из-под фантазера. Когда я сюда дошел? Все в порядке. Где Шольц? Вон там у стены с какими-то ребятами переговаривает. Наверное, это та группа, о которой он говорил. Что будем делать дальше, Слим? Есть идеи, как попасть вниз?
Я тут поговорил с официанткой. Она услужливо предложила мне прайс на проход вниз. Всего 70 кредитов, и тебя проведут в подвал. Но я все еще не представляю, что нам делать дальше. Нет, я в смысле представляю, что там обычно делают. Но что делать нам, не представляю. А где проход вниз, она не сказала? Не доверяешь силе моего очарования? Вон там, видишь, в конце зала, слева от Шольца, красная ширма. За ней коридор, о котором говорила связная. И вот та пара внушительных ребят, подпирающие ее, явно охрана. Я отставил пустой бокал на стол и осмотрелся, пытаясь придумать хоть какой-то план. Народ прибывал, свободных мест почти не осталось. С такой толпой будет легко затеряться. Но если начнется перестрелка, без случайных жертв не обойтись. Ну и плевать. Ты это слышал? Что? Ну, только что. Странный голос. Ты чего, дружище? Он смотрелся в мое лицо, ухмыльнулся и откинулся на спинку дивана. Не стоило тебе третий фантазер глотать. Я вот один попробовал и как-то вот еле держусь, чтобы не присоединиться к девчатам на сцене. Между прочим, всю силу воли в кулак собрал, чтобы о деле думать. Эй, мы реально прошли в гипноз. И как же обидно, с помощью этого утырка Родза. Удар в самое сердце. 3? Когда я успел? Не успел я договорить, как чья-то рука грубо схватила меня за волосы. И я по инерции завалился на спинку дивана, запрокидывая голову. Сверху вниз на меня смотрели ярко-карие глаза, жгучие до боли знакомой брюнетки. Какого черта? Роза? Это мои слова, Бойер. Мои ребята, отправленные за тобой, пропадают без вести. Иду я по следу Хафы, значит, а ты тут фантазера потягиваешь. Живой, румяный, одетый с иголочки, как элитка из скребов. Где-то я эту дамочку уже видел. Чертова пустоши! Слим подскочил было с дивана, но Роза легко ухватила его за пиджак и дернула вниз, отчего дружище тут же приземлился обратно. Вот оно отличие дорогих костюмов. Надежные пуговицы. Может, отпустишь мои волосы? Я не дергался. Держать голову запрокинутой было не очень комфортно, но желания вырываться почему-то не было. Роза с нашей последней встречи выглядела иначе. Словно меньше, тоньше, истощеннее. Совсем не угрожающе. Переживаешь за укладку? Скорее, за твои тонкие пальчики. Вдруг поранишься. Я чувствовал ее страх. Я и сам испугался. Мой голос прозвучал странно. Она тут же отпустила мои волосы и сделала шаг назад. Я выпрямился и поправил впившийся в шею ворот рубашки. «Присаживайся». Слим тут же наклонился ко мне и как можно тише прошипел. Каких пустошей, Эйд? Зачем она нам здесь за столом? Шольц вернется с минуты на минуту. А в чем разница, Слим? Она все равно следит за нами. Так пусть лучше сидит здесь, чем бегает в толпе. Роза на секунду замялась, но обошла диван и присела на кресло с другой стороны стола, перекрывая собой обзор на сцену. Слим недовольно цыкнул. Общение с Одноглазым не прошло зря, я смотрю. Ты стал увереннее в себе, мальчик. Вашими общими стараниями. Так, зачем Хафа здесь, когда их начальник, вероятно, готов душу пескам отдать? Поменьше яда, дамочка, нам нечем запивать. Официант! Мы ищем человека. Эйд! Ты со скреба рухнул. На кой черт ты собрался ей что-то рассказывать? Вот как? И кого же? Сначала ты. Зачем караевской шпионке следить за мелким отрядом Хаффы, когда вы должны готовиться к нападению на базу? Роза скрестила руки на груди и закинула ногу на ногу, откидываясь назад в кресле. Она испытующе смотрела мне прямо в глаза, но не выдержав первой, отвела взгляд. Слабо. К столику подошла миловидная официантка. Повтори, пожалуйста, бокальчик этого пойла. 2. И 2 фантазера. Для меня и для девушки. Я не пью на работе. Если только один. Официантка скрылась в толпе, я выжидающе посмотрел на Розу. Ну так что? Дождемся начала шоу или все-таки решишься на разговор? Я здесь по своей инициативе. То есть ты одна? Теперь понятно, почему она была такой нервной. Пришла без разрешения начальства? Я посчитала странным, что разведотряды Хафа не сидят на месте, хотя должны стягиваться на базу для обороны.
А заметив здесь еще и вас, и белобрысого врача Заида, слишком странно. Ты должен быть мертв. Скользкий парень явно должен был убежать, сверкая пятками, а врач вне базы, когда мы знаем, что Халиди ранен, не сходится это все с нашими отчетами о вашем отчаянном положении. Слышь, дружище, оказывается, о том, что мы в заднице, даже кто-то отчеты строчит. Вот это популярность. Не о таком я, конечно, мечтал, но тоже неплохо. Официантка вернулась и выставила на стол 4 бокала, после чего тут же исчезла из поля зрения. Я поднял бокал с фантазером и переставил поближе к Розе. Выпей, а потом послушай меня. Мне нравилось смотреть на ее удивленное лицо. Это сила дорогого костюма или 3 выпитых бокалов фантазера? Кажется, я звучал крайне убедительно, потому что она трясущимися руками подняла бокал и послушно осушила. И почему я ее вообще боялся? Кем бы она ни была. Роза все еще простая и хрупкая девушка. Я мог бы... Одной рукой обхватить ее горло. Я скажу, кого мы здесь ищем. Эй, это не смешно. Заткнись, Слим! Эй, полегче. Я тоже ранимый, между прочим. И Шольцу и Заиду это явно не понравится. Но Никаких «но». У тебя будет 3 варианта. Первый – объединиться с нами. Второй – бежать докладывать Карае. И третий – попробовать нам помешать. Вот здесь «но». Я сделаю все, чтобы ты не смогла нам помешать. ты угрожаешь мне, мальчик? Наверное. Говори. Я не дам ответа, пока не узнаю. Эй, подумай как следует. И если Заид узнает... Мы вышли на след Фелиции. Не ты одна ее искала все это время. Халиди тоже не оставлял поиски. И оказался в разы успешнее тебя. Слим молча опустошил свой бокал. Роза переменилась в лице. Она побледнела и осторожно опустила руки, скрывая дрожь. Ты врешь. Я взял бокал с фантазером. 4. Надо будет сказать Родзе спасибо за все. Да и полноценно составить ему компанию в следующий раз. Мне определенно понравилось это место. Значит, 4 варианта. Можешь мне просто не верить. Оставив опустевший бокал, я поднялся с дивана и, обойдя стол, зашел за спину к Розе. Что будешь делать, Роза? Думаю, что гипноз является нейтральной территорией для Караи. Поэтому ты сидишь здесь в зале, а не с криками размахиваешь пушкой, как это было в Басе. Фелиция здесь. У Харона в подвале. Попробуешь вытащить ее первой в одиночку? В подвале? Нет, ты врешь. Что ей делать среди пустороженец? Я осторожно взял прядь ее черных волос в руку, вспоминая, как она нависла надо мной в круассане, и они щекотали мне лицо. Ее трясло так же, как тогда трясло меня. Мое тело казалось таким легким, настроение было таким чудесным. Какое приятное чувство. Не держи на меня зла, Роза. Ты еще можешь выбрать ту сторону. Ее уши покраснели. Кажется, она была ужасно зла. Опустив волосы, я двинулся прочь. Ты куда? Ты серьезно бросишь меня с ней одного? Отойду к Шольцу. Не нервничай, она ничего тебе не сделает. Махнув другу, я прошел сквозь толпу к Динусу. Какое замечательное все-таки место. Приглушенный свет, яркие неоновые краски, пластичные девушки, музыка. Это заведение было в 100 раз лучше Баса. Тяжело было отвести взгляд от завораживающих движений танцовщицы на сцене. Я начал понимать, почему Слим тянулся к валюте как сумасшедший. Если валюта — цена этого рая, то это мелочь, которую не жалко заплатить. Шольц заметил меня издали и окликнул. Человек, стоявший рядом с ним, тут же отошел в сторону. Я оторвал взгляд от девушек и подошел. «Мистер Бойер, удалось что-нибудь выяснить?» Да, Слим уточнил, где проход в нужный нам коридор. Прайс на пустороженец тоже раздобыл. Прекрасно. План такой. Патрик или вы берете проходку в подвал и выясняете, где мисс Фелиция. После чего связываетесь со мной через коммуникатор. У вас же есть коммуникатор? Да, правда, временный. Он
Не мой. Главное, чтобы канал связи был закрыт. И информация не утекла. Это весь план, Динос? Что? Нет, прости. После связи мои ребята устроят поджог здесь, в главном зале. Со счетом на секунду мы двинемся с боем вниз, чтобы помочь перехватить мисс. Ну и импровизация на выход. Хороший план. Ну, другого у нас все равно нет. Когда приступаем? Лучше всего будет дождаться окончания шоу. После шоу Харон покинет заведение, и охраны станет значительно меньше. Я разузнал. Выступление Сильвии первое. Займет четверть гудка, не больше. Обычно сразу после него они уезжают. Значит, у нас есть половина гудка? Ну, в целом да. Лучше будет пройти за столик к Патрику, чтобы не привлекать лишнее внимание местной охраны. Я искал сортир, представляете? И до меня тут же докопался один амбал. Настороженные ребята. Подозревают каждого в том, что он что-то вынюхивает. Ну, я на самом деле осматривался, но это уже перебор. Когда мы вдвоем вернулись к Слиму, Розы уже не было. Зато на его коленях сидела одна из танцовщиц. Загорелая брюнетка. Кого-то она мне напоминала. Рядом, мерно выпуская изо рта клубы пара, в кресле развалился Родзе. Я опустился на полюбившееся место. Патрик. Кто это? Шольц выглядел крайне недовольным происходящим. Это Амелия. Шольц тяжело вздохнул и как-то странно посмотрел в мою сторону, словно ожидает от меня каких-то действий. Когда начинается шоу, Родзе? Потерпи чуток, Эйд. Видишь, уже тушат лампы в конце зала. Скоро начнется. Амелия, не принесешь мне и моим друзьям выпивки? На свой прекрасный вкус. Девушка переглянулась со Слимом, он кивнул, и она медленно удалилась к барным стойкам. Я, насколько мог незаметно, подмигнул Слиму. При Родзе обсудить план, предложенный Диносом, было невозможно. Мы планируем уходить после шоу. Так быстро? Посмотрите только на Сильвию, а другим и шанса не дадите. Да. Завтра рабочий день, надо отдохнуть. Родзе явно удивился тому, что эта фраза позвучала от Слима. Все-таки он имел славу одного из самых заядлых кутил на заводе. Однако больше ничего спрашивать не стал. Танцовщица с напитками вернулась. Она принесла поднос, на котором стояли пустые фужеры, и ведерко с толстыми холодными стенками. Внутри ведерка стояла яркая красная бутылка. О, прекрасный вкус, Эмили. Господа, это чудесное пойло не что иное, как воды Стикс. Рецептура лично разработанная владельцем заведения. Не напиток, легенда. Правда, фантазер все еще лучше. Девушка принялась разливать напиток по фужерам, а я наблюдал за побледневшим Слимом, схватившим меню. Кажется, дружище принялся подсчитывать наши сегодняшние траты. Я выхватил у него меню и бросил на стол. Слим, дружище, расплатимся перед уходом. Как тогда, в Пасе. Что? Тогда. Я принял пойло из рук Амелии и сделал осторожный глоток. Смесь химья обжигала глотку, голова закружилась. Слим смерил меня взволнованным взглядом. Сколько ты выпил, Эйд? 3-4 фантазера. А что? Ты сам на себя не похож. Да не бухти ты, желтовласка. Дай мужику расслабиться разок. Пока я опустошил бокал, пытаясь найти горизонт, свет в зале погас. Главную сцену озарили неоновые огни, и высокий тощий мужчина вышел в центр. Я сразу понял, что это Харон. Но он был совсем не таким, как я представлял владельца гипноза. Слишком молодой. Длинные темные волосы с неестественной проседью. Одет в какую-то рясу, как проповедник из площади Братл. И странную высокую шляпу-цилиндр. Пока он шел, прихрамывая и опираясь на трость, в клубе воцарилась абсолютная тишина. Стих даже стук бокалов в баре. Он молча окинул взглядом зал, и только тогда я осознал, что мы сидим слишком близко к сцене. Всегда приятно видеть в нашем заведении новые лица. Благодарю всех за то, что выбрали гипноз. Надеюсь, вы оставите здесь всю свою валюту с удовольствием. Не скупитесь поощрять наш прекрасный персонал. Он скинул руки, и танцовщицы на нижнем уровне сцены сделали синхронный поклон.
По традиции, в первый месяц пепла для вас выступает наша главная звезда. Встречайте, Сильвия! Сегодняшний лот 2 гудка в VIP-номере нашей гостиницы в компании этой девочки. Зал взорвался аплодисментами так, что от вибраций задрожало пойло в стаканах. На долю секунды свет потух полностью. Лишь приглушенный красный луч осветил хрупкую фигуру девушки, стоявшую на втором ярусе сцены. Я замер. Белоснежная полупрозрачная кожа, длинные волосы, блестящие, словно отшлифованный металл. Вдоль ее позвоночника стоял гибкий подсвеченный имплант, оставляющий неоновые следы в воздухе, следующие за каждым ее движением. Музыка пульсировала в такт ее раскачивающимся бедрам и струящимся одеждам. Она поистине гипнотизировала. Создавалось впечатление, что она морок. Не от этого мира. Кажется, я провалился в сон, из которого был грубо выдернут взрывающийся в восторге толпой и ярким вернувшимся светом. Кажется, я понял, о чем говорили ребята в очереди. Слюни, подотри, парень. Родза поднялся и протянул мне маленькую пластинку с номером, снятым с девушки при входе. Возьми. Мне оно ни к чему. Ну, бывайте, друзья, меня уже ждут в 317 номере. Попутных ветров. Как только Родза удалился, Слим тут же возмущенно проворчал. Эй, а почему это он отдал тебе свой номер? Я, может, тоже хочу? Амелия, которая все это время сидела рядом с ним, тут же поднялась и с недовольным лицом ушла куда-то в зал. Стой, Амелия! Чёртова пустошь. Вот поэтому, Слим, никогда не думал, что тебе это скажу. Но ты следи за тем, что болтаешь. Ты ведь никогда не верил Родзе. А сейчас я ему еще больше не верю. Скользкий он какой-то. Не тебе это говорить, Патрик. Не пора ли нам обсудить план, раз мы снова втроем? Тем временем на сцену вытащили большое табло с красной кнопкой. Поднялся Харон. После того, как Сильвия показательно нажала на кнопку, на табло принялись сменять друг другу четырехзначные числа. Наконец цифры замерли. 2873. Я опустил взгляд на обе пластинки. 2741, 3965. Не судьба. Розыгрыш закончится, и приступаем. Слим швырнул свою пластинку на стол и откинулся на диван. Чёртовы пустоши, ну что за невезение, хоть бы пару минут с этой красоткой. Как врач, советую тебе зайти ко мне потом на консультацию, Патрик. Серьезно? Пару минут? Заткнись, Динос. Мы вроде как план собирались обсуждать. Чего там, выкладываете уже? Мы все умрем, а я даже не прикоснусь к прекрасному на закате своих исчислений. Может, еще громче покричишь об этом? Ты чего такой злобный сегодня? Да кричи. Мне в целом все равно. Можем просто нарваться на драку и решить вопрос быстрее. Мистер Бойер. Я шучу, мистер Шольц. Не подвергать гражданских опасностей, я помню. Нет. То есть да, но смотрите. Кажется, номер 2873 у меня. Что? Да ладно. Везучий гад. Но наш план. Я уставился на пластиковый кусочек с выигрышным номером, протянутый Шольцем. А перед глазами только стояли раскачивающиеся в ритм бедра Сильвии. Так это, Динос, отдай мне. Я их отвлеку, а вы пока план провернете. Нет, Патрик, пока Харон здесь, мы не можем. Так и сказал бы, что сам хочешь пойти. Чё хвастаешься тогда? Нет, что вы, я не могу привлекать к себе столько внимания. Если победитель сейчас не выйдет на сцену, это тоже привлечет внимание. Давайте я пойду. Что? Почему ты? Ты юркий, зоркий и коммуникабельный, но довольно примечательный со своим желтым имплантантом. Пока играю роль победителя, вы с Шольцем отследите передвижение охраны, доработаете план отступления. Ты лучше меня ориентируешься в инфраструктурных ходах, Слим. Динос, а вы подготовите своих ребят. Звучит разумно. Да как ты... Что ты с ней делать-то будешь наедине, Эйд? Только не говори, что пить кофе и обсуждать работу. Я непонимающе уставился на раскрасневшегося от злости друга и, взяв пластинку из рук Шольца, медленно поднялся. А что плохого в разговорах о работе? Ну ладно, поговорим о чем-нибудь другом. Я быстро. У вас есть гудок, мистер Бойер. Постарайтесь использовать его с умом. Выясню все, что получится, Динос. О, пески. Такой шанс. И такому идиоту.
Номер 2873. «Я здесь!» Стоило мне крикнуть это в зал, как ко мне тут же подбежала парочка миловидных танцовщиц и принялись за руки затаскивать на сцену. Отчего же вы так не торопитесь на сцену? Номерок за диван завалился. На радостях. Господа, победитель был выбран. Ваше имя? Эйд, Господин Эйд пока отправляется в VIP-номер нашей гостиницы. За напитками ему компанию составит Сильвия. А мы будем продолжать наслаждаться выступлением наших дорогих гипнозинок. Не забывайте, что розыгрыш проходит 2 раза в исчисление. Возможно, на месте счастливца в следующий раз будете вы. Каждый день наши двери открыты для вас. Оставайтесь живыми! под аплодисменты Сильвия подошла ко мне, и я всмотрелся в ее неестественно серебристого серого цвета глаза. Она оказалась грустной. Девушка взяла меня за руку, и я вздрогнул от холодного прикосновения ее ладони. Мы спустились со сцены и молча двинулись следом за одной из работниц гипноза. Пройдя красную ширму, в конце зала мы минули коридор с номерами. Я успел приметить дверь с надписью «Для персонала», ту, которая должна была вести вниз, и несколько человек охраны, выстроенных вдоль прохода. Поднявшись вверх по лестнице, мы вошли в просторную, шикарно обставленную комнату, и провожатая нас тут же покинула. Я опустил руки Сильвии и прошелся по помещению. Никогда не видел ничего подобного. Ростовые окна открывали обзор на огни улиц и скребов. На окнах висела ткань, дороже и качественнее, чем вся моя повседневная одежда вместе взятая. В центре расположился большой диван, устланный подушками и пледами. На столике рядом стояла знакомая ведерко с напитком, поднос с какими-то незнакомыми мне закусками. Здесь даже была отдельная дверь, ведущая в ванную комнату. Я заглянул внутрь, и тут же захотелось провести весь гудок в этом месте. Огромная глубокая чаша. В ней можно было не просто стоять, я мог бы в ней лечь. Какие-то лампочки и устройства покрывали боковые стенки ванной чаши, а на стене была целая панель управления. Точно, я же был не один. Каким, наверное, придурком я выглядел с восторгом, рассматривая кнопки в душе. Так увлекся, что позабыл совсем, где я. Сильвия стояла в проходе. Извините, я впервые вижу подобную роскошь. Необычно видеть, что гость больше заинтересован отхожей комнатой, чем мной. Она грациозно скинула с себя тонкую струящуюся накидку, оставаясь в одном белоснежном нижнем белье. Повисла напряженная тишина. Точно, вы же только со сцены. Наверное, хотите принять душ, а я тут... Я протиснулся мимо девушки из ванной комнаты прочь, уступая ей помещение. Пожалуйста, не торопитесь. Вы не составите мне компанию? Нет, что вы, не хочу вас смущать. Девушка очень странно посмотрела на меня и вдруг тихонько рассмеялась. Не шутите? Смущать? Меня? Прошлый опыт подсказывает, что врываться к дамам в душ чревато получить мылом по лицу. Вы такой забавный. То есть вы не врали? Не видели роскоши? Вы впервые в гипнозе, Эйд? Да, повезло попасть через знакомого. Она отошла к дивану и принялась разливать пойло. Я не мог оторвать глаз от изящных изгибов ее позвоночного импланта. Выполненный из облегченной медицинской стали кремового цвета, инкрустированный неоновой подсветкой и витиеватыми узорами, он немного выпирал из ее спины остроконечными позвонками. Безумно красивая и дорогая технология. Я остановил протянувшуюся к ее спине руку. Когда я подошел так близко? Расскажите о себе. Откуда вы? Она подала мне бокал, и я послушно взял. Я рабочий. На заводе водообеспечения Витар-А. Заводской рабочий? Не думала, что на заводе получают столько валюты, чтобы позволить себе такой дорогой костюм. Она закинула одну руку мне на шею, ухватила ворот и потянула на себя. Я послушно наклонился и почувствовал ее теплое дыхание рядом с ухом. Не новая коллекция, но производство Леипы. Такой костюм стоит не меньше 3 в валюте. Откуда вы знаете? Это моя работа. Она наконец отпустила мой костюм, и я выпрямился.
Ее глаза горели интересом. А что насчет вас, Сильвия? Меня? Вы работаете где-то? Кажется, мой вопрос поверг ее в шок. Глаза девушки округлились, и она отошла от меня на шаг. Что вы имеете в виду? Я работаю здесь, на Харона. Ну, да, я имел в виду где-то еще. Танцовщицы в гипнозе достаточно зарабатывают? Просто в басе... Чем я ее так рассмешил? Девушки в басе и правда обычно имели по 2-3 места работы. Они всегда жаловались, что кредитов еле хватало для оплаты жилья и воды. Наконец она успокоилась и, отставив бокал на столик, вальяжно упала на диван, приглашая меня присесть рядом. Я помялся с ноги на ногу и, чувствуя себя крайне неуютно, присел. Вы такой необычный, Эйд. Чаще всего мои клиенты из скребов и не задаются вопросом заработка самой успешной танцовщицы самого дорогого клуба Нового Вифлеема. Я хотел оправдаться, ведь я и правда не имел понятия, как у них происходит заработный расчет. Но Сильвия тут же приложила палец к моим губам, заставляя меня замолчать. Как вы никогда не встречали такой роскоши, так и я никогда не встречала таких, как вы. Думаю, вы мне симпатичны. Она прильнула ко мне всем телом и медленно принялась расстегивать мою рубашку. Я, не отрываясь, смотрел, как от ее движений стального цвета волосы рассыпаются по белоснежным плечам и струя щекочет мне грудь. Я словно потерял контроль над собственным телом. Лишь послушно наблюдал, как мои руки без моего участия скользят по ее спине, перебирая изгибы позвонков по талии вниз на ягодицы. Тебе здесь не место. Снова этот голос. Другой, чужой, озвучивающий не мои мысли, но явно исходивший из моего рта. Сильвия стянула с меня рубашку и на миг замерла, оценивающе всматриваясь в мое лицо. Кажется, она не придала значения совсем несвойственному мне тону. Как и тебе. Я лежал в теплой воде. Она бурлила, приятно обволакивая мое до изнеможения расслабленное тело, и рассматривал скудный нежный румянец, проступивший на щеках Сильвии. Ее волосы мерно раскачивались на поверхности воды, почти полностью прикрывая наготу. Она мягко водила пальцем по моей ноге. Не верю, что здесь была пуля всего неделю назад. Расскажи мне еще. Не могу. Прости. Это опасно для людей, которым я помогаю. И для тебя, наверное, тоже. Ты сюда пришел не просто так, верно? Сильвия. Я ухватил ее за плечи и подтянул к себе. Лучше расскажи еще раз про свои выступления. Ты великолепно двигаешься на сцене. Если ты захочешь, я станцую специально для тебя. Потолок ванной комнаты был украшен большим количеством мелких лампочек. Если включить режим приглушенного света, они напоминали безоблачное звездное небо. Гудок уже прозвучал, Сильвия. Не думаю, что мне повезет так крупно еще раз, и мы сможем увидеться. Она взяла мое лицо в свои ладони и принялась покрывать поцелуями мои щеки и шею. Приятно, нежно и тепло. Я дам тебе свое кольцо. Если покажешь его на входе, тебя пропустят и проводят прямо ко мне. Обещай, что мы еще встретимся. Если ты этого хочешь, конечно. Мы лежали молча несколько минут. Я не мог позволить себе тратить больше времени. Благодаря Сильвии я знал, что и стоит ей покинуть эту комнату, и Харон уедет. Вместе с ней, обратно на сверкающие высоты дорогих апартаментов скребов. Нам пора. Я с трудом отодвинул ее от себя. Вышел из теплой воды и принялся вытираться, возможно, самым дорогим полотенцем в моей жизни. Возможно, первый и последний раз. Она смотрела на меня, положив голову на бортик ванной большими сияющими серыми глазами. Эйд, позволь мне помочь. Нет, тебя это не касается. Воспользуйся мной. Я могу больше, чем может казаться. У меня есть власть. Я верю, Сильви, верю. Но мы встретились гудок назад. Значит, ты не можешь довериться мне. Любой бы попытался воспользоваться мной на твоем месте. Выяснить больше про Харона, стать ближе, получить выгоду. Да что с тобой не так?
Она подняла на меня голос, и я видел, как ее плечи дрожат. За этот гудок я понял многое об этой девушке. Хрупкая маленькая кукла Харона. Товарный знак клуба «Гипноз». Да, у нее были связи, была власть. Но вся власть, о которой она говорила, была в руках ее хозяина. Я мог бы просто попросить ее помочь вытащить Фелицию из подвалов, выкупить, выпустить, выменять на долги и обязательства. Или мог бы просто выйти прочь из этой светящейся тошнотворной роскошью комнаты, спуститься вниз, пожать руку Харону и пустить ему пулю прямо в лоб. И любому, кто попытается меня остановить. Я смотрел на голую девушку, сидящую в дорогущей ванной передо мной, и мысли о возвращении к станку на заводе стали казаться страшным сном, вызывающим тошноту.